Ну, я бы с вами, наверное, сейчас на месте кухню чуть подробнее обсудила, потому что это такое очень... Две дверцы распашной. Возможно, одна дверца морозилка, вторая вертикально, вторая холодильник. Они хотя бы... Вы хотите люстру над столом? Да. Мы хотим над раздвинутым столом свет будет, сделать, чтобы но... он разделялся. То есть отдельно у нас будет свет по потолку, но отдельно будет включаться зона обеденная. To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I want to spend some time with you, just the two